всем сердцем и всей душой отнесся к нашему празднику, к нашей сборе, к нашей великой победе. Всем ребятам, которые сегодня приехали, к нам в гости! Спасибо им огромное! Мы вас любим, мы вас благодарим! Спасибо вам! Спасибо большое! Любовь Валерьяновича и Лещенко, мы вас любим и обожаем. Спасибо вам большое. Спасибо. Народ Южной Осетии вас с нетерпением ждал, и вот сегодня вы с нами. Спасибо. Огромное спасибо, уважаемый господин президент, дорогие сограждане, участники этого замечательного фестиваля, первого фестиваля. Я бесконечно горд и счастлив. Для меня огромная честь является здесь побывать на родине ваших отцов, дедов, матерей. Это история. Большая история жизни великого осетинского народа, которая, к сожалению, на время прервалась, но вы выстояли, вы отстояли, вы победили, и вы заслуживаете свободную, настоящую жизнь. Я желаю вам счастья, я желаю вам процветания. Я надеюсь, что вы залечите все раны, уйдут все боли, и в конце концов вы обретете настоящую свободу и настоящую независимость. Радуйтесь, любите друг друга, и дай Бог вам счастья. Скажи два слова, Лещенко. Спасибо. Это замечательный человек, я уже рад, я счастлив. Ну, я думаю, процедура сейчас награждения будет, и я опять передаю слово, пожалуйста, нашему ведущему, пожалуйста. Спасибо. Ну а сейчас позвольте предоставить слово директору первого международного фестиваля «Бон Варно» Давентию Кулумбекову. Уважаемые друзья, раз я оказался на этой сцене, хочу обратиться к вам еще раз со словами приветствие и поздравления по случаю сегодняшнего великого праздника для признания нашей независимости Великой России. С праздником вас еще раз, дорогие друзья! Сегодняшний день – это торжество героизма народа, это торжество братских отношений России и Осетии. Что касается участников сегодняшнего фестиваля, первого международного фестиваля «Бон Варно», то хочется сказать им всем слова огромной благодарности. Не надо быть, наверное, ни музыкантом, ни поэтом, ни композитором. Можно понять эти песни от первой и до последней строчки, потому что все участники этого фестиваля положили сердце на ладонь и спели проникновенные песни о городе-герое Скинвал, о мужестве защитников Скинвала. Низкий поклон и огромное спасибо им за это. Дипломом участника первого международного музыкального фестиваля «Бон Варно» ты выйдешь? Награждается Кристина Гогинова.